военные и фронтовые, где извещения похоронные и перестуки эшелонные. Гудят накатанные рельсы, просторно, холодно, высоко. И погорельцы кочуют с запада к востоку. А это я на полустанке, в своей замурзанной ушанке, где звездочка не уставная, а вырезанная из банки. Да, это я на белом свете, худой, веселый и задорный. И у меня табак в кисти. Что ж ты сделала, подруга? Стали тихими наши дворы, наши мальчики головы подняли, повзрослели они до пары. На пороге едва помаячили и ушли за солдатом солдат. До свидания, мальчики. Мальчики, постарайтесь вернуться назад. Нет, не прячьтесь, будьте высокими, не жалейте ни пуль, ни гранат, и себя не щадите. И все-таки постарайтесь вернуться назад. Война, что ж ты подлая сделала? Вместо свадеб, разлуки и дым наши девочки, платьица белые, раздарили сестренкам своим. Крылья погоды, вы наплюйте на сплетников, девочки. Мы сведем с ними счеты потом. Пусть болтают, что верить вам не во что, что идете войной наугад. До свидания, девочки. Девочки, постарайтесь вернуться назад. Жди меня, и я вернусь. Только очень жди. Жди, когда наводит грусть желтые дожди. Жди, когда снега метут. Жди, когда жара. Жди, когда других не ждут, позабыв вчера. Жди, когда из дальних мест писем не придет. Жди, когда уж надоест всем, кто вместе ждет. Жди меня, и я вернусь. Не желай добра всем, кто знает наизусть, что забыть пора. Пусть поверят сын и мать в том, что нет меня. Пусть друзья устанут ждать, сядут у огня, выпьют горькое вино на помин души. Жди, жди меня, и я вернусь всем смертям назло. Кто не ждал меня, тот пусть скажет повезло. Не понять не ждавшим им, как среди огня, ожиданием своим ты спасла меня. Как я выжил, будем знать только мы с тобой. Просто ты умела ждать, как никто другой. Звучание металла. Я в жизнь вошел тяжелым и прямым. Не все умрет, не все войдет в каталог. Но только пусть под именем моим потомок различит в архивном хламе кусок горячей, верной нам земли, где мы прошли с обугленными ртами и мужество, как знамя, пронесли. Мы были высоки, русоволосы. Вы в книгах прочитайте, как миф о людях, что ушли, недолюбив, не докурив последние папиросы. Когда б не бой, не вечное искание крутых путей к последней высоте, мы б сохранились в бронзовых баяниях, столбцах газет, в набросках на холсте. Безжалостно маленький жил да был человек маленький. У него была служба маленькая и маленький очень портфель. Получал он зарплату маленькую.
И однажды, прекрасным утром, постучалась к нему в окошко небольшая, казалось, война. Автомат ему выдали маленький, сапоги ему выдали маленькие, каску выдали маленькую и маленькую по размерам шинель. А когда он упал, некрасиво, неправильно, в атакующем крике вывернув рот, то на всей земле не хватило мрамора, чтобы вырубить парня в полный рост. Через реки, горы и долины, сквозь пургу, огонь и черный дым, мы вели машины, объезжая мины по путям, дорогам фронтовым. Эх, путь, дорожка фронтовая, не страшна нам бомбежка любая, а помирать нам рановато, есть у нас еще дома дела. Может быть, отдельным штатским лицам эти строки малость невдомек. Мы ж не позабудем, где мы жить не будем, фронтовых изъезженных дорог. Эх, путь, дорожка фронтовая, не страшна нам бомбежка любая, а помирать нам рановато, есть у нас еще дома дела. Завислой сонной лежат в земле сырой Сережка с малой бронной и Витька с маховой. А где-то в лютном мире, который год подряд, одни в пустой квартире их матери не спят. Свет лампы воспаленной пылает над Москвой, в окне на малой бронной, в окне на маховой. Друзьям не стать в округе, без них идет кино, девчонки их подруги, все замужем давно. Пылает свод бездонный, и ночь шумит листвой над тихой малой бронной, над тихой маховой. Ты помнишь, Алеша, дороги Смоленщины, как шли бесконечные злые дожди, как кринки несли нам усталые женщины, прижав, как детей от дождя их груди, как слезы они вытирали украдкой, как след нам шептали: Господь воскресил. И снова себя называли солдатками, как сталь повелось на Великой Руси. Слезами измеренный чаще, чем версты, шел трак на пригорках, скрываясь из глаз. Деревни, деревни, деревни с погостами, как будто на них вся Россия сошлась, как будто за каждой русской околицей, крестом своих рук ограждая живых, всем миром сойдящих внуков своих. Ты знаешь, наверное, все-таки родина, не дом городской, где я празднично жил, а эти проселки, что дедами пройдены, с простыми крестами их русских могил. Не знаю, как ты, а меня с деревенской, дорожной тоской от села до села, со вдовьей слезой и с песнею женской, впервые война на проселках свела. Ты помнишь, Алеша, изба под Борисом, по мертвому плачущий девичий крик, седая старуха, солодчики плисом, весь белым, как на смерть одетый старик. Ну что им сказать? Чем утешить могли мы их? Ты помнишь, старуха сказала: родимые, покуда идите, мы вас подождем. Мы вас подождем, говорили нам пажить. Мы вас подождем, говорили леса. Ты знаешь, Алеша, ночами мне кажется, что следом за мной их ведут голоса. По русским обычаям только пожаришь, на русской земле раскидав позади. На наших глазах умирали товарищи,
по-русски рубах рубанув на груди. Нас пули с тобой пока еще милуют, но трижды поверив, что жизнь уже вся, я все-таки горд был за самую милую, за горькую землю, где я родился, за то, что на ней умереть не завешен, что русская мать нас на свет родила, что в бой, провожая нас, русская женщина по-русски 3 раза меня обняла. Это рыжая пыль под ногами, щебенка из костей, не осколками, покрытые ржой. Это, может быть, резвые ножки ребенка, что за белой бабочкой гнался межой. Или ручки. Дитя ими тянется к маме, обнимая за шею, ласкается к ней. Или был этот щебень большими руками, что с любовью к груди прижимали детей. Этот пепел, который разносится с ветром, был глазами, смеялся и плакал порой, был губами, улыбкой, музыкой, светом. Поцелуями был эти волосы, локоны, косы и прядки, что навалены мертвой косматой горой. Кто-нибудь расплетал и взволнованно гладил, и сухими губами касался порой. Чистый трепет сердец, вдохновенные речи, золотые надежды, сияние глаз, крематориев страшных горящие печи. Пепел, пепел, лишь пепел остался от вас. Пролетая над проволокой колючей, птица мягко касается краем крыла дикой розы, на диво багровой и жгучей, что на этой кровавой земле расцвела. Боль, которую мое сердце не знало, превратилась в соленый колючий комок, и как пуля в гортани навеки застряла, чтоб дышать я не мог, и забыть я не мог. Я тяжелый, невиданный глаз поднимаю, и от неба его не могу отвести. Всем своим существом к человеку взываю. Человеческий пепел, сжимая в горсти. Перебирая наши даты, я обращаюсь к тем ребятам, что в 41-м шли солдаты и гуманисты в 45-м. А гуманизм не просто термин, к тому же говорят абстрактный. Я обращаюсь вновь к потерям, они трудны и невозвратны. Я вспоминаю Павла, Мишу, Илью, Бориса, Николая. Я сам теперь от них завишу, того порой не желаю. Они шумели буйным лесом, в них была вера и доверие, а их повыбило железом. И леса нет, одни деревья. И вроде день у нас погожий, и вроде ветер тянет к лету. Аукаемся мы с Сережей, но леса нет, и эха нет. А я все слышу, слышу, и голоса припоминая, я говорю про Павла, Мишу, Илью, Бориса, Николая. Помните, через века, через года, помните о тех, кто уже не придет никогда. Помните,
Не плачьте. В горле сдержите стоны. Горькие стоны. Памяти павших будьте достойны. Вечно достойны. Хлебом и песней, мечтой и стихами, жизнью просторной, каждой секундой, каждым дыханием будьте достойны. Люди, покуда сердца стучатся, помните, какой ценой завоевано счастье. Пожалуйста, помните. Песню свою отправляя в полет, помните о тех, кто уже никогда не споет. Мечту пронесите через года и жизнью их наполните. Ну а тех, кто уже не придет никогда, заклинаю,